Привет всем, дорогие друзья! С вами Дарт, и мы продолжаем играть в Jurassic Park The Game. И у нас уже к концу подходит, ну как к концу, уже к логическому заключению, уже скоро должен подойти третий эпизод. Так, ну сейчас мы опять, вот эта троица у нас тут. Типа мы заблудились или что-то вроде того. No more science projects, okay? I understand. Well, as long as we're getting to know one another, how is it that Dr. Wu became chief geneticist over you? That's an easy one. Frogs. You're saying frogs kept you from getting promoted? Тут опять про Генри Ву и лягушек говорят. Before we could clone any dinosaurs, we had to decide how to fill in the gaps in the DNA sequences we found. I remember this from the tour. You found dino blood inside mosquito fossils, right? That's right. I wanted a complete prehistoric genome, cross-referencing all of the DNA found in the various dinosaur sequences. Точно, короче, хотела, чтобы динозавры на 100%, ну, воссозданы, на 100% их геном был именно доисторическим. А тут, короче, предложили, так я понял, более дешевый, что ли, более быстрый вариант. Понятно. Так, понятно, вот эти всякие ДНК, лягушки и прочее. Ну да, то, что я уже сказал, получается. So, Laura, I've been meaning to ask you, why don't you do your radio show? Так, радиошоу у нее есть. Not a radio show? Well, it wasn't really radio. I'd hack into the park intercom and play choice cuts for my record collection. О, крыска. Lately, I haven't had the time. Did you really have to show Artie Bridges how to do it? Believe me, I regret it. But how was I to know how bad he was? He begged me, said it was his dream to be in radio. You know what, he should stick to managing the janitorial group. He's awful. Ого, рапторы тут, короче, по пятам следуют, и крысы жрут. Фу. Фига она съела, вообще не понимаю. Did you guys hear that? Sounded like a rat. Mm-hmm. Dinosaurs aren't the only InGen is bound to start there when they don't hear from the rescue team. These tunnels don't run all the way to the visitor center. And I don't know about you, but I'd rather not risk any more overland travel. Good point. Don't worry, Jess. We should be safe in here. Where do all these doors lead? The maintenance corridors. The park's essential systems are in there. Electrical, water, air conditioning, you know, that sort of thing. The tunnels on this side are for transporting animals, personnel, and food. That's why they're so big. Она идет спокойно, а Джерри порой так тук-тук-тук вперед бежит, но ее никак догнать не может. Да вон, что-то в руке у Джесс. Офигеть, она так просто от зависимости избавилась, типа, без них. Ну, хотя, что, у нее выбора особо нет. О, вот ты, куряга малолетняя. Но у нее на лице написано, что что-то не так. Сейчас мы перенеслись к Йодору. We're staying here until Oscar gets back. We don't even know if he's alive. Oscar's fine. He's coming back. And come hell or high water, we are not leaving. Oops. Then again, maybe you have a point. Come on, we gotta run. No time. Hide. Так, так, побежали, побежали, отлично. Так, успел, шикардос вообще. Кто обычно в таких моментах лажаю, но получилось вот так. А, охотится на паразуролов, когда их выпустили на основной остров, да?
Т-рекс его типа не видит, когда типа прозорол остановился. Ой. Как это мерзко, наверное, жесть. Черт. Почти получилось, блин. Почему? Соскочила. Жесть. Ну, ее дыры лицо, конечно. Нифига себе, прозорол в чем может. Прыгает как лягушка. Ну хотя да. Где на лягушке все дела? Оу, жесть, прям в него кинуло. Так, я немножко не это. Не было супергеройского приземления. Сразу драпу дал. А не мог за камнем спрятаться. Рапторы. Deus mio. No thanks. But you know what? Actually, you know what? Maybe I will. All this running around, my muscles probably need whatever protein I can give them. My gosh, exactly. I haven't gotten this much exercise since Carnival. I guess we've got a lot of extra lysine now that the parasaurs don't need the external supply. Yeah, about that. It's not just the parasaurs. We added the antidote to the main water supply. Опа. Опа, то есть на всех динозавров? Да. Ну тут для тех, кто не любит болтовню, можно сразу закончить разговор. Сейчас у нас будет такое лирическое небольшое отступление. Ну, сомневаюсь, что целое стадо. Да, кстати, а что насчет птеранодонов? Да, птеранодоны же не динозавры. Now that I think about it, though, targeting only pteranodons, or any one species, would be a simple change. I wouldn't even need a full lab. Am I going to have to ask Jess to follow you into the ladies' room? It won't come to that. If I decide to do it, I won't sneak around, and I won't involve you. I'm sorry, the way I went about it last time upset you. Well, thanks for the apology, I guess, but this isn't about me. Так, а что с ним умеет плавать, действительно? Oh, come on, Jerry. It's how Asian elephants migrated to Sri Lanka from India. There's precedent. You're being ridiculous. There's no evidence sauropods. А при чем тут зауроподы? Те же паразавры могут плавать, допустим, ну, паразуролов. You see them in the field every day. Have you ever even seen one of our dinosaurs try to swim? We keep them in cages, Laura. They don't get the chance. I know this. More quadrupeds can swim than cats. О, термины пошли, квадрупеды. It's possible there are sauropods that can swim. But I still believe that 120 miles of open water is an effective barrier. Ну да, действительно, 200 километров проплыть, это ж прохиозавры обессилят просто. Это же не один день плыть. See these animals die. I really don't. But we all agreed to the lysine contingency. It was a prerequisite to working for you, maybe. But you have to remember, Jerry, I was here before there even was a lysine contingency. Ну, Соркин, в принципе, Соркин, я тоже ее могу понять, но Джерри сейчас мыслит просто как, ну, возможно, как чувак, который, ну, как ветеринар, и либо как чувак, который предан типа Инжин. То есть, что они сказали, так и будет. Let alone whole groups of them, regardless of how they came to be here.
Ну да, логично, мы как бы их создали. По сути, да, мы можем их убить. Но, блин, воскресить таких животных, чтобы потом просто, короче, вырубить целые там виды, семейства, это вот можно. Но я заканчиваю диалог, не буду, я жду развязки, то есть, чтобы что-то произошло, я так понимаю, тут диалоговый вариант когда-то закончится. Блин, у нее лицо. Сзади смотришь, она такая хмурая, злая, и спереди подходишь, она такая. Да вообще, вообще странная девчонка, короче. Видать, сигареты на нее как-то странно действуют. Либо тетя из Краснодара приехала, хрен знает. Так, эти тирексы тут драпу дают. Да господи, сидели бы за камнем, он бы вас не нашел. Ну, за камнем, за породой. Да конечно, Терекс бы давно догнал уже. А, он решил за ней бежать. О, а тут раптор. Паразуролов доедает. Так, упали, но не страшно. Раптор, как по мне, сейчас очень глупо поступил. Он тупо сделал круг и тут же прибежал к Тирексу. Это дебилизм. Он мог спокойно через ограду перепрыгнуть и бежать. Теперь Тирекс его слопает. О, быстрей, быстрей, быстрей! Он что-то может сделать, что ли? Сомневаюсь, что он загон так порвет. Что-то такое. Блин, не получилось. Ну, извините, лажаю вообще что-то. Ты как ты... Окей, класс. Мы потеряли эмбрион. Просто супер. Наверное, выпали. Да, он не валяется. О, переместились к Оскару. Как вот он прям рядом с ними, они его не видят. Он вообще жесткий челик и вообще убийца просто. Ассасин нервно курит в сторонке вообще. Вот я не понимаю, как вот чувак весом 100 с лишним килограмм так беззвучно тут передвигается. Мне кажется, меня бы уже слышали все. Хотя я не такой огромный. Ну да, рапторы, скорее всего, в темноте видят лучше. Опа, раптор идет. Ой, не успел. Жопа. Первая смерть, да, в этом эпизоде. Так, он тут сразу идет. Не дал даже ничего посмотреть. Так, отлично, я успел. Как раптор его не видит? Вообще не понимаю. Спрятались типа от него. Блин, она
скрипит. Hey, in case you didn't notice, it wasn't exactly a leisurely stroll over here. You dropped it. You'll find it. Hold your horses. That T-Rex is still out there. Вот это вообще, короче, неправдоподобно. Нахрена Т-Рекс вытащил труп паразуролофа из загона? Я сомневаюсь, что он, короче, взял и сообразил. А вдруг меня заново запрут? Дай-ка я вытащу труп и спокойно поем на воле. Сомневаюсь. Как-то, ну, глуповато, но Т-Рекс вряд ли бы стал труп перетаскивать, он бы спокойно там бы ел. Ну, наверное, так, да, могу сказать. The deal is, I hold on to the embryos until we reach your contact. I know, and instead you drop them. Yeah, well, crap. I'm gonna use logic. Just go, and hurry. Так, сейчас, короче, режим шпиона опять. Ой, не успел. Hello, darling. Так, успел, отлично. Как-то Т-Рекс быстро очень развернулся. Но здесь видно, что Т-Рекс прям драпу дал, это жесть. Он бы все равно не достал, но он бы не закрывает. Почему, интересно, он не вынес дверь? Hey, thanks. Almost makes up for dropping it in the first place. Yoder, yoder. Так, а это мы уже потом продолжим в следующем видео. Надеюсь, это вам понравилось. Лайк, подписка, вступайте в группу канала. Ссылка будет в описании. Всем всего хорошего. До скорых встреч. Увидимся в следующем видео. И всем пока.